Алексей Старых. Темный сигнал. Эта история случилась в одном из сибирских поселков. Названия у него, по сути, никогда и не было. Так, на бумагах значился Лесной 17 или объект Север-3, смотря в каком архиве искать. После распада Союза кто-то из местных прибил самодельный знак «Верхняя дыра». Так оно и прижилось. Поселок как поселок. Один из множества. Сотни таких разбросаны по сибирской тайге. Когда-то живой, с аккуратными домиками, столовой, детсадом и ДК. Теперь призрак. Ветром выметенные улицы, заколоченные окна, перекошенные заборы и редкие силуэты, мелькающие в окнах, как лисы в заброшенных домах. Молодежь давно разъехалась по крупным городам. Остались только старики, которым некуда было ехать, да алкаши. Когда-то здесь был завод. Производили, как поговаривали, комплектующие для ракет. То ли боевых, то ли космических. Никто точно не знал. Поговаривали, что даже луноход делали. Да только кто теперь узнает правду. С распадом Союза завод закрыли. Все ценное вывезли. Остальное просто бросили. Приспешники новой власти продали оборудование на цветмет. А что не успели, растащили местные. Говорили, что рядом, в глухом бару, был еще один объект. Даже звери обходили его стороной. В народе шептались, мол, испытывали тайное оружие. Не ядерное, не лазерное, а иное. Поговаривали, будто оно влияло не на тела, а на умы. Электромагнитное, ионное, гравитационное. Кто его знает? Ничего там уже не осталось. Только радиовышка торчит посреди деревьев. Да опустевшие бараки. Но кое-что все же осталось. Что-то, что не вывезешь, не зароешь и не спрячешь. Что-то, что шевелится в самом грунте и изредка прорывается в эфир, когда никто не слышит. Но я его услышал. Мое обычное утро начиналось с кашля, глухого, привычного, как щелчок выключателя в старом доме. За ним шел скрип половиц, гул чайника и тонкое щелканье реле в трансформаторе моей самодельной радиостанции. Курить я бросал много раз, но по-настоящему никогда. Поэтому после кашля следовала сигарета, потом крепкий обжигающий чай и медленное погружение в эфир. Я был инженером, не по образованию, а по велению души, с техническим мышлением, прямыми руками и любовью к электронике, унаследованной от советской школы. Служил в оборонке, потом на гражданке. Разбирал, собирал, паял, чинил. Когда завод развалился, я не сильно удивился. Пожал плечами, как и многие. Потопал, получил свою пенсию и ушел домой. Теперь я мог заниматься любимым делом. Не ради карьеры, денег или престижа, а только для себя. Просто потому, что эфир был для меня как старый друг. Дни мои проходили тихо. Утро, чай, сигарета, эфир. Днем провода, антенны, приемы, настройки, фоновый гул в наушниках. Ночью эфирная тишина. Она особенная, не абсолютная, не мертвая, а такая, в которой слышен каждый треск, как шаг в далеком коридоре. Иногда я болтал с такими же самоделкиными из Подмосковья, с Урала, с Алтая. Были знакомые из-за границы. Финляндия, Польша. Однажды даже пробился до Перу, но это мне сильно повезло. Рассказывали друг другу байки, травили анекдоты. Кто-то просто включал любимую музыку. Эти голоса в эфире были моей всей жизнью. С соседями я почти не общался. Улыбался, кивал, когда встречал кого на тропинке к магазину. Только Витька был исключением. Наш метеоролог со станции на отшибе. Тот часто заглядывал на огонек, хоть и без приглашения. Приносил то жестянку тушенки, то странную теорию о гравитационном эхо. Я не всегда понимал его, но слушать было интересно. Так и живем. А что еще было делать на пенсии? Сидеть у окна, глядеть, как ветер гоняет по улицам фантики, пить водку, как большинство соседей, или бродить вокруг пустого завода, вспоминая молодость. Когда я был юнцом, взахлеб зачитывался Брэдбери, Лема, Стругацких. Как бесстрашные исследователи бороздят просторы космоса не ради денег, а ради знания, ради того, чтобы понять, что за границей известного.
Тогда казалось, чуть подожди, и мы тоже полетим к звездам. Что где-то там, за пределами орбиты, нас ждут разумные цивилизации, загадочные сигналы, новые законы физики. И все будет хорошо. Но грезы развеялись быстро. Сначала застой, потом перестройка, затем треск распадающегося союза. А потом старость. Неожиданно, без предупреждений. Тем утром небо было свинцовым, и ветер нес запах прелой листвы и сырой земли. Такая погода особенно хорошо сочеталась с тишиной. Не полной, а той, что витает над умирающими поселками. Только стук капель по ржавому козырьку у калитки. Я в очередной раз ковырялся в старом приемнике. Где-то коротило или что-то съехало. Волны упрямо убегали, и вместо дружелюбного треска было ощущение, будто сам эфир замолчал. Я снял очки, протер стекло. Снова надел. Но нет, не в очках дело. И тут за окном скрипнула калитка. Я уже знал, кто это. Постучали. Неуверенно, но громко. Я не торопился. Даже если бы там пожар, все равно сначала надо надеть кофту, потом тапки, потом глубоко вздохнуть. Только потом открывать дверь. На пороге стоял Серега. Он был из тех, кто жизнь не видел, но судьба все портила. Щеки в щетине. На лице смесь усталости и безысходной надежды, как у побитой дворняги. Некогда рукастый токарь, широкая душа, а теперь лишь тень человека. «Здорово, Колян!» Он старался говорить бодро, но язык чуть заплетался. «Слушай, мне бы полтинник». Замялся, как будто думал, что соврать, но потом махнул рукой. «Ну, ты понял, наопохмел, а то башка гудит, как холодос». Я не ответил сразу. Сначала посмотрел на него, пристально, потом куда-то мимо, в сторону неба, потом снова на него. А вчера говорил, что завязал. «Да завязал, но развязалось». Серега вздохнул. «Ну чего ты, как партаорг?» Я ушел внутрь, порылся в ящике, вынул мятую купюру. Только с условием. «Да не вопрос», – Серега оживился. «Придешь завтра, починишь мне антенну. Ветром ее сдуло». «Добро, я ж связистом был». Серега расправил плечи, даже вытянулся. «Ты в стройбате был». «А это почти то же самое», – он хмыкнул. Я протянул купюру. Серега схватил, как кот, кусок рыбы. «Спасибо, родной. Ты у нас как мать Тереза, только не баба». Он уже разворачивался, но вдруг остановился и обернулся. «Слушай, ты ж по радио все слушаешь?» «Бывает». «А не слышал, не передавали?» Серега понизил голос. «Что ночью над лесом какие-то огни были». «Какие огни?» «Да хрен его знает. Люди болтают. Кто-то говорил, шарики летали, кто-то вспышки видел. Может, военные опять чудят?» Я нахмурился. «Не слышал пока. Если услышу, передам тебе лично, прямо телеграммой». «Все, понял. Спасибо, Колян. Не болей». Серега исчез за калиткой так же быстро, как и появился. Я прикрыл дверь, встал у окна, посмотрел на серое небо, потом на радиоприемник. Тот все так же молчал, но в голове уже что-то звенело. Не звук, а ощущение. Сложно было описать. Я щелкнул тумблером. Приемник загудел. Негромко, но с таким знакомым, почти домашним фоном, будто встретил старого друга. Я надел наушники, чуть подкрутил громкость, проверил уровень сигнала и параллельно на автомате засунул в магнитофон свежую кассету. Кнопки сработали с привычным щелчком, и красный огонек загорелся. Запись пошла. Даже если вещали ерунду, останавливать я не собирался, потому что не ерунда встречалась не по графику, а случайно, и к ней надо быть готовым. Эфир был, как обычно, наполнен жизнью, но жизнью другой, далекой. Где-то пела радио «Юность», где-то кто-то ругался на корейском. Обсуждали моторы, лодки, пересылку посылок,
Проскочили позывные с Кавказа, голоса с Украины, даже кто-то из Владивостока, смеющийся и фыркающий, как старый баркас. Но одна частота зацепила. Не то чтобы она была особенно громкой, скорее наоборот. Она была тише остального эфира. Протяжный, чуть вибрирующий гул, будто кто-то пытался настроить очень старый синтезатор в огромной пустой комнате. И в этом гуле нечто ритмичное, как дыхание или как пульс. Я подвинул регулятор, чуть подкорректировал подстройку частоты. Звук прыгнул, стал чуть яснее, и вдруг в нем прорезалось что-то похожее на голос. Или нет? Я отодвинулся от приемника, потянулся к блокноту, глянул на часы, сделал пометку времени, потом вернулся к наушникам и прислушался. Сигнал снова затих, затем пошел импульсами. И в какой-то момент звук будто бы выровнялся, стал четче. Очень короткий фрагмент, но я успел услышать 3 слога. Они были человеческими, это точно. Но что они значили, я не знал. То ли «корона», то ли «короша», то ли «энтельмо». Я откинулся на спинку кресла. Приемник снова ушел в фон. Я достал сигарету, но не зажег. Просто подержал в пальцах. Что-то начинало шевелиться в воздухе. Я это чувствовал, как перед грозой. Затем пульсация вернулась. Уже не та размытая и блуждающая, что была раньше. Теперь она была четкой, упорядоченной. Будто кто-то или что-то нашло нужную волну. Звук шел низкий, гулкий, как будто далекое биение сердца, передающееся сквозь землю. Или двигатель, медленно раскручивающийся, тяжелый, древний. Каждые несколько секунд мощный импульс, за которым следовало затишье. И снова, и снова. Я резко повернулся к аппаратуре и включил осциллограф. Экран мигнул, и в темной глубине засветилась зеленая линия. Она тут же начала оживать. Сначала как нерешительная пульсация, потом как устойчивый ритм. Импульсы шли в одинаковом интервале, совершенно стабильном, слишком стабильном. Я сдвинул очки ближе к переносице, склонился над пультом. «Ну-ка», переключил масштаб. Волна стала шире, но четче. Я видел, что каждый импульс был немного разным, словно содержал в себе структуру. Я даже забыл про сигарету, зажатую между пальцами. Просто замер, наблюдая, как вспышки гуляют по экрану. Пучки сменялись пиками и падениями, сдвигами фаз, шумами. Казалось, что кто-то говорил со мной. Я потянулся к ручке настройки, чтобы сохранить частоту. Потом к кассете, но кассета уже писала. «Ну и хорошо», – пробормотал я. «Молодец, Коля, старый лохматый ты чудак». А в это время осциллограф продолжал рисовать. И вдруг волна изменилась. Вместо пульсаций – короткая пауза. И затем один единственный протяжный импульс, уходящий вверх, почти ровный. И тишина. Эфир опустел. Я смотрел в экран, пока линия не сгорела до прямой. Потом в окно, чтобы проморгаться. И тут я увидел. Низкая, плоская, черная как нефть туча медленно наплывала со стороны леса. Она была неестественно ровной, не рваной, как у обычных гроз, а гладкой, будто нарисованной черной кистью по небу. Плыла она быстро, но абсолютно бесшумно. Ни единого порыва ветра, ни малейшего шелеста листвы. Словно все замерло. Она поглощала небо, как черная краска впитывается в бумагу. С каждой секундой становилось все темнее, не как перед дождем, а как после заката. Я застыл у окна, глядя, как эта масса надвигается, и что-то внутри сжалось. Даже не страх, а предощущение, будто что-то поднимается из глубины земли. Я выпрямился, щелкнул тумблер на приемнике, но эфир был мертв. Лишь легкое шипение, которое даже белым шумом не назовешь. Вдалеке, почти у горизонта, по кромке леса мелькнул слабый всполох. Не молния, нет, будто что-то запульсировало внутри облака.
и затем снова погасла. Я машинально потянулся к пепельнице. Рука дрожала. «Не может быть», – прошептал я. Черная туча теперь нависала прямо над поселком. Мир вокруг погрузился в глубокую, плотную тьму. Словно кто-то выключил свет во всей округе. Улица исчезла из виду. Дома и деревья растворились в черном мраке. И даже воздух казался тяжелым и неподвижным. Я резким движением включил телевизор. Экран мигнул, но вместо картинки абсолютная чернота. Нет ни передачи, ни помех, ни даже гудения электронных цепей. Только черный экран, неподвижный и безжизненный. Сердце забилось чаще. Я бросился к радио, схватил ручку настройки и начал судорожно вращать ее, перебирая частоты одну за другой. «Ну же», – пробормотал я, – «милиция, пожарные, хоть кто-нибудь». Но эфир молчал. Тишина. Попытался поймать метеомаяки. Ничего. Пусто. Переключился на частоты военных. Там, где, по слухам, должны были идти переговоры между базами и командными пунктами. Опять тишина. Ни гудения, ни треска, ни голоса. Я перебирал каналы. На каждой частоте безжизненное молчание. Ни единого писка. Словно весь мир исчез. Пот на лбу застыл каплями. Я отпустил ручку, глубоко вдохнул и устало закрыл глаза. «Что за черт? Что же происходит?» – пробормотал я, чувствуя, как внутри растет ужас. Снял трубку стационарного телефона. Гудки идут. Набрал Витьку. «Ведь, что у вас там?» Мой голос дрожал, но я старался держаться спокойно. «Коля, привет! Что, у вас тоже темно?» Голос Витьки был напряженным, но он пытался звучать уверенно. «Темно, и радио молчит. Что за чертовщина творится?» «Ну, слушай, тут может пожар где-то далеко в тайге. Дым накрыл. Либо какой выброс пепла от вулкана дальнего». «Какого еще вулкана, Витя?» – удивленно переспросил Николай. «Да не знаю я!» – резко сорвался он, но выдохнул и взял себя в руки. «Говорю же, я сам не могу понять, что происходит. Просто тут все на нервах, слухи ходят. Может, что-то природное, а может, техногенное. Короче, жди. Я на связи, буду наблюдать». Он повесил трубку, но мысли в голове только крепли. Все это было совсем странно. Я вышел на улицу. Кругом толпились местные. Старики, женщины. Кто-то держал в руках сумки с продуктами. Кто-то просто остановился на пороге домов. Все молча смотрели в небо, словно ожидая чего-то неминуемого. Бабки крестились, тихо шепча молитвы. Некоторые хватались за кресты на шее и не отрывали взгляда от черной тучи, нависшей над поселком. У перекрестка тихо плакала женщина, дрожа от страха, а рядом с ней мужчина бился в истерике, крича что-то непонятное. В стороне стоял Серега, обычно невыносимый пьяница, сейчас с необычной сосредоточенностью смотрел вверх. Его глаза были ясными, и на миг казалось, что он протрезвел, хотя сам, возможно, этого и не понимал. Я огляделся, ощущая всю тяжесть происходящего, и решил вернуться в дом. Захлопнул за собой дверь и на автомате задвинул щеколду. Подошел к старому буфету, выдвинул нижний ящик и достал потрепанную записную телефонную книжку. Та была еще с советских времен. Набрал первый номер. Долгий гудок. Ответили. Соседка с другого конца улицы. Поговорили пару слов. Подтвердили. Тоже видят это. Ничего не работает. Радио молчит. Дальше второй номер. Ответ. Третий. Ответ. Все из поселка. Но стоило позвонить за его пределы. Короткие гудки. Иногда их не было. Только щелчок и тишина. АТС будто обрубило. Милиция? Тишина. Пожарные? Ноль. Райцентр? Недоступно. Даже справочная не отвечала. Абсолютная мертвая тишина. Я обзванивал всех подряд. Бывших коллег, старых друзей, дальних родственников. Хоть кто-нибудь за пределами этой ловушки.
Без толку. Сплошные гудки. Связь будто ножом отрезали. Прошло несколько часов. Тьма над поселком все так и висела. Я устало опустился на табурет, потер виски. Пальцы автоматически снова набрали знакомые цифры. Он не сразу понял, что это снова Витька. И только когда услышал уставшее «Ну что там у тебя?» осознал, что замкнул круг. «Витька? Тьфу ты!» Я почесал лоб. «Извини, обзвонил всех, кого мог. Междугородней связи, как корова языком слезала». «У меня тоже», – отозвался Витька. «Даже спутники молчат. Все глухо, словно ядерная война началась». Наступила короткая пауза. В трубке слышался только слабый треск. Казалось, сам воздух фонит. Я сглотнул. «Слушай, а может, это у нас тут техника барахлит? Помехи какие-то? Ты же у нас метеоролог. Может, это вспышка на солнце, буря магнитная?» «Да не было ничего», – глухо сказал Витька. «Да и приборы молчат. У меня барометр замер. Температура...» Он замялся. «Не меняется. Вообще. Ни на градус. Тут еще и местные меня окружили. А мне сказать нечего. Серега твой ходит, грозится на вышку залезть». Я почувствовал, как по спине ползет липкий холод. «Ты там держись, Витя. Если что, забегай ко мне. Хрен с ним, с Серегой. Он без бутылки и пальцем не пошевелит». «Я думаю, что лучше здесь пока побуду, пока не разойдутся». Голос Витьки стал тише. «Все это... Коля, мне страшно». «Мне тоже, Витя. Но мы не мальчишки. Держим строй». «Держим». Мы повесили трубки одновременно. И в наступившей тишине я впервые по-настоящему понял, насколько хрупким стало все вокруг. За это время толпа на улице потихоньку рассосалась. Кто в дом, кто к сараю, кто обратно к бутылке. Люди возвращались к своему привычному, выстраданному быту. В нем было хоть какое-то ощущение контроля, хоть иллюзия порядка. А что тут еще поделаешь? Ну вот туча, ну вот глушь, ну вот страх. А кому ты, кроме себя, нужен? Некоторые все еще стояли на крыльце, всматривались в небо, курили, перешептывались. Кто-то даже пытался шутить, больше для себя, чтобы не сойти с ума. Бабки, уже перекрестившись до мозолей, варили суп и шептали молитвы. Мужики ворчали, что надо бы в райцентр сообщить. Да кому и как? «Само рассосется», — говорили себе и другим. «Главное не шелестеть». Все жили с этой мыслью, но не рассосалось. Ни через день, ни через два, ни к выходным. Небо оставалось черным, радио молчало, и телефоны молчали. Райцентр так и не ответил, никто не приехал, не поинтересовался. Ни одной машины, ни вертолета, ни посыльного. Такое чувство, будто нас попросту забыли. Не сказать, чтобы раньше уж часто вспоминали. Но это было уже за гранью. Мы с Витькой созванивались почти каждый день. Обсуждали, что видим, слышим, сравнивали данные. Пытались хоть как-то нащупать логику в происходящем. Витька, как мог, вел метеонаблюдение, хотя сам уже начал признавать, что тут не про погоду речь. Я запустил свою радиостанцию в режиме постоянного поиска, ловил все подряд, крутил диапазоны, подключал старые фильтры, даже собрал дополнительную антенну из проволоки и швабры. Хоть бы один сигнал, хоть бы шум, хоть бы треск. Ничего. На вторую неделю стало совсем скверно. Кто-то из местной шпаны влепил кирпич в окно. Я тогда выскочил на крыльцо, дрожащими руками сжимая ружье. «Сгинь, чертята!» – рявкнул я хрипло. «Тут вам не клуб!» Тени шарахнулись и исчезли в темноте. Но это был только первый звонок. Магазин стал недоступен. Сначала его пытались держать закрытым. Но на вторую ночь алкаши выломали дверь. Вынесли все спиртное, сигареты, заодно прихватили консервы и пачки крупы. Кто-то даже стащил 2 швейные машинки и утюг. Обыватели, не знавшие, как быть, начали таскать остатки. Сначала молча, по-тихому,
потом уже в открытую. Мародерство стало нормой. Без власти, без связи, без объяснений все разрешено. Поселок начал трещать по швам. А потом пропал и последний канал связи. Проводной телефон. Я, как обычно, поднял трубку, собираясь позвонить Витьке, но услышал только пугающую тишину. Несколько раз нажал рычаг, проверил соединение у себя дома. Все было в порядке. Тогда я накинул куртку и пошел в сторону узла связи. Автоматический коммутатор находился в небольшом сером ящике за клубом, на столбе. Там уже толпились двое местных. Молча курили, глядя наверх. Я подошел, посмотрел и выругался про себя. Кто-то срезал провода. Просто взял и оборвал кабель, изуродовав все к чертям. Аккуратно, с ножом, местами даже с плоскогубцами. Явно делали не в спешке. Может, искали медь. Может, от нечего делать. А может, просто кто-то уже умом тронулся. «АТС-то в райцентре», – пробормотал я. «Тут только распределение. Ну какого черта? Кому он?» Никто не ответил. Мужики курили, глядя сквозь меня. Один из них шмыгнул носом и ушел. Второй еще постоял, затем тоже растворился в безмолвии улиц. Когда в окно прилетел еще один кирпич, я уже не выдержал. «Ну и хрен с вами», – буркнул себе под нос, направляясь в сарай. Старенький иш с коляской стоял под брезентом, как реликвия ушедшего времени. Я сдернул покрытие, проверил масло, топливо, дунул в карбюратор. Аккумулятор, к моему удивлению, еще держал заряд. Один, второй, третий толчок. Мотор заурчал, закашлял и, немного подумав, ожил. Мотоцикл зашевелился, осветив тусклой фарой ночной двор. Поправив шлем, я выкатился на дорогу. Поселок быстро остался позади. Пустые дома, редкие огоньки, покосившиеся заборы. Выехал на главную улицу, миновал старую водонапорную башню и свернул в сторону райцентра. Дорога шла сквозь глухую тайгу. Фара дрожала на ухабах, бросая пляшущие тени на деревья. Мотоцикл кряхтел, иногда подпрыгивал, рычал, но уверенно держал темп. Я глядел вперед, сосредоточенно, напряженно. Никаких огней, ни встречных машин, ни одинокой фары вдали. Ничего. Уже почти достиг поворота, ведущего на основное шоссе, когда в свете фары замелькали знакомые очертания. Дерево с дуплом, старый указатель. Я резко затормозил, сердце заколотилось. Передо мной снова был мой родной поселок. Я сделал круг, четкий, абсолютный. Ехал по прямой, но вернулся туда, откуда выехал. На мгновение подумал, что ошибся, что свернул не туда, да и не заметил. В такой темноте не мудрено заплутать. Развернулся, проехал еще раз и еще. Но всякий раз, куда бы я ни поехал, в конце пути оказывался здесь, на въезде, где покосившийся знак гласил «Верхняя дыра», будто насмехаясь. Я не поверил глазам. Заглушил мотоцикл, спрыгнул, подошел к указателю, потрогал. Краска облупилась, дерево влажное от росы. Все как должно быть. Это мой поселок. Я знал каждый камень тут, каждый столб. «Черт бы тебя побрал», – прошептал я и сел обратно. Проехал 5 километров, 10. Асфальт местами сменялся щебенкой, потом снова становился гладким. Лес остался позади. Я выехал в открытую степную местность и опять почувствовал странное дежавю. Знакомый изгиб дороги, знакомые кусты. Я резко сбросил газ. Тот же знак, те же провода. Даже старая собака у сарая, которая лениво подняла голову, словно удивлялась. «Ты чего, дед, круги нарезаешь?» Я замер, руки затряслись. Хорошенько выругался, коротко, зло. Я человек интеллигентный, но даже меня можно довести. Я бросил руль и, тяжело дыша, будто от долгого бега, упал на сырую землю. «Как так-то?» – выдохнул я,
уже сомневаясь в реальности происходящего. «Да что тут происходит?» Я подошел к ближайшему столбу. Рядом поскрипывал мотор, сбрасывая последние обороты. Потрогал кору дерева рядом. Щупал все как слепой. Землю под ногами, колею на обочине. Все реально, настоящее. Но дорога лгала. «Ладно, сука», – пробурчал я. «Играем по твоим правилам». Я достал из багажной сумки кусок мела. Начертил большой крест на асфальте. Обошел вокруг. Сел обратно. Газанул и поехал снова. Еще раз, медленно, внимательно. Смотрел по сторонам, сверял повороты. И когда вновь выехал по прямой, с надеждой вгляделся вперед и увидел крест. Тот же, свой. «Ах ты ж мразь!» – ударил я по рулю. Что бы это ни было, оно не выпускало. Ни меня, ни поселок. Как будто выдрали страницу из карты мира и зашили по краям, чтобы никто не сбежал. Я почувствовал не страх. Нет, страх уже прошел. Я почувствовал, как поднимается злость. На эту тучу, на связь, на себя, что не уехал отсюда еще 30 лет назад. На все. Порядком устав издеваться над техникой, я чертыхнулся и вернулся домой. Заглушил мотоцикл и, с трудом вкатив его в сарай, повесил тяжелый амбарный замок. Топливо теперь стало почти как золото. В деревне его не было ни у кого, а до заправки, если она вообще еще существует, было не добраться. Я вытер лоб рукавом, тяжело вздохнул и, прихватив плащ и флягу воды, отправился пешком к Витьке. Дорога к метеостанции была почти не видна. Тьма, висевшая над поселком, глушила даже память о солнечном свете. Я шел больше по памяти, чем по видимым ориентирам. Дождя не было, ветра тоже, только вязкий мрак и странный хруст под ногами, будто замерзшая пыль. Метеостанция стояла на отшибе. Низкое здание с облезшей вывеской МО-12 «Гидрометцентр». Из трубы вяло поднимался дым. Единственное движение в окружающем безвременье. Я постучал в дверь. «Вить, открой! Это я, Коля!» За дверью что-то брякнуло. Послышались шаги, затем замок щелкнул, и дверь распахнулась внутрь, пропуская запах махорки, старого пластика и слабого тепла. Витя стоял в проходе с сигаретой в зубах и увесистым железнодорожным фонарем. Лицо у него было серое, а глаза красными. «Проходи», – сказал он. «Дверь не закрывай сильно, заедает». Внутри все было как и всегда. Облупившиеся панели, приборы из другой эпохи, заиндевевшее окно и термос с чаем, который вряд ли еще был горячим. Николай присел на стул у пульта и протер очки. «Ну что, Вить, ты что-нибудь понял?» Витя присел напротив, поставив между ними кружку с мутной жидкостью. «Не небо это, Коль», – сказал он, вдыхая дым. «Это, ну как тебе сказать, весь космос выключили». Он замолчал, словно прислушиваясь к чаю. Потом добавил. «Ты знаешь, а я ведь вспомнил. Это уже однажды было». Я приподнял брови. «Когда?» «Я мал. 38-й год. Я еще пацаном был, но слышал от одного детка. Он метеорологом был. Тогда утром светло, потом в 9 как в могиле. Ни одного луча, ни одного звука. Радио мертво. Люди ходили на голос, панику били. Он затянулся, выпустил дым в потолок. Говорили, геологи там были, ракеты запускали. И знаешь, они шли по горизонту, видно, а вверх исчезали. Как будто верх исчез. Понял, Коль? Не небо, а верх». Я сглотнул. Пальцы сжались на ручке трости. «Это были тучи?» Витя хмыкнул. Не то усмехнулся, не то сплюнул. «А пес его знает». «И что потом?» «А ничего, свет включили. Сказали, метеоявление. Хотя никакой пыли, никаких осадков. А потом деда того не стало. И не вспоминал никто. А зря». Он устал, подошел к барометру, постучал по стеклу. Стрелка стояла на месте.
Потому что оно двигается. Не первый раз и не в последний. Я посмотрел в окно. Там была все та же непроницаемая тьма. Ни одного огонька. Даже звук шагов был глухим, будто земля и воздух в сговоре. «А если оно не уйдет?» – тихо спросил я. Витя не ответил, лишь щелкнул зажигалкой, поджигая следующую сигарету. В пламени его глаза блеснули, и на миг я подумал, что взгляд у него был какой-то странный, словно он знает больше, чем говорит. «Тогда, Коль», – сказал Витя, – «у нас есть только одна проблема». «Какая?» «Знать бы самому». Витя долго молчал. Сигарета в его пальцах тлела, оставляя пепел на полу. Он даже не замечал. За окном медленно дрожала несуществующая беззвучная марево. Тьма, в которой не было ни горизонта, ни времени. Я потер переносицу и, наконец, проговорил. «Я тебе не говорил, думал, ерунда. Но в наших условиях. Я кое-что услышал». Витя не отреагировал, только взглядом обозначил. «Говори дальше». «На 18,27 МГц». «И что?» Витя поднял бровь. «Пустая полоса». Николай медленно кивнул. «Обычно да, но не тогда. Там была пульсация». «Помехи?» «Нет, ритм. Очень низкий, почти на грани слышимости. Ни шум, ни сигнал, как дыхание. С интервалом в 2,5 секунды. Появился и внезапно пропал. Я записал». Я достал из внутреннего кармана куртки ту самую кассету, положил ее на стол. Витя на мгновение напрягся. Взял кассету 2 пальцами, как капсулу с ядом. «Ты уверен, что не генератор зашумел?» «Это точно не он, ведь. Шум совсем другой. А это... похоже на живое». «Да». Мы замолчали. «Ты не один это слышал?» – спросил Витя. «Не знаю. Да и кто у нас еще будет этим заниматься?» «Надо проверить спектр», – тихо сказал Витя, включая компьютер. «Если это ритм, он оставит отпечаток. Если это код, может быть, он повторяется». Мы зарядили кассету. Я потянулся к наушникам, но Витька остановил меня. «Нет, сначала визуально». Экран ожил. На черном фоне появилась ровная пилообразная волна, почти идеальная. Теплый гипнотизирующий ритм. Витя наклонился ближе. «Это не импульсная помеха, это метрическая структура. Видишь? Вот гармоника, вот вторая, и фаза стабильная». Он щелкнул по спектру. Появилось второе окно. «Так. Коль, а ты ничего не чувствовал? Голова, сон, галлюцинации?» «Нет». О своей поездке я решил пока умолчать. Мало ли. Только странное ощущение, будто в воздухе что-то есть, когда сигнал звучал. Как будто воздух звенит, но не в ушах. Витя посмотрел на меня так, как смотрят врачи в приемном отделении, когда диагноз уже поставлен, но пациент еще не в курсе. «У меня дед, который ту историю про Ямал рассказывал». Витя заговорил медленно, словно вытаскивал слова из склепа. «Он тогда говорил одну вещь, которую я запомнил. Он сказал, когда сигнал в эфире, не слушай, потому что это оно тебя слушает». Монитор слегка мигнул. «Ведь...» «Молчи!» – прошептал он. «Не сейчас!» Он вынул кассету, выдернул питание, потушил экран. В комнате снова стало темно, и в этом мраке было слышно только двойное биение. Не сердца, а чего-то рядом или внутри. Витя молча смотрел на экран. Волна пульсации двигалась, будто дышала. Размеренно, уверенно, без единого сбоя. «Скажи», – тихо произнес он, не отрывая взгляда, – «а ты пробовал, ответить на этой частоте?» Я медленно повернулся к нему и какое-то время просто молчал, будто не сразу понял, серьезно ли тот спрашивает. Потом фыркнул, устало, нервно. «Дурак ты, Витька, и шутки у тебя дурацкие». Я откинулся на спинку стула и тяжело вздохнул. «Кому тут отвечать, а? Зеленым человечкам? Или, может, самой туче? Я к тебе пришел как к знающему человеку, понять, что происходит.
А ты мне мистику тут разводишь». Я мотнул головой в сторону окна, за которым по-прежнему висела та же черная вуаль, будто стекло смотрело в бездну. «Мы с тобой люди науки ведь, не шаманы. Если ты что-то знаешь, говори. Если не знаешь, то скажи, что не знаешь. Только не надо этих сказочек». Витька медленно протер лицо ладонями и выдохнул. «Я...» – начал он. «Ладно, прости, ты прав. Просто это необычно, понимаешь? Очень необычно. Не похоже на природное явление. Ни на солнце, ни на генератор в соседнем сарае. И даже не на военных, черт бы их. Я и сам это все знаю», – перебил я. «Поэтому и пришел». «Тогда давай подумаем», – сказал Витя уже спокойнее, собираясь. «Не наводка, не ошибка». И он возник после того, как началась эта чертовщина за окном. «Одновременно», – уточнил Николай. «Минута в минуту». Я смотрел по часам, когда фонарь потух. 10:27 утра. И ровно в этот момент пошла пульсация. «Черт», – выдохнул Витя. «Ладно, тогда давай попробуем не фантазировать. Просто собрать факты. Что у нас есть?» Он встал, подошел к полке. Достал старый планшет, куда записывал наблюдения с метеостанции вручную, по привычке. Открыл нужную страницу, пробежал глазами. Температура стабильная, давление стабильно, магнитное поле в норме, радиация, чуть выше фоновой, но здесь это нормально. Зато он поднял палец, словно его осенило, но так и застыл. «Ну же, давай, не тяни!» «Если это не посылка, не передача, а просто факт, как биение сердца. Звук, который всегда был, просто мы его раньше не слышали». «Что ты имеешь в виду?» – спросил Николай, но Виктора уже было не до него. Он резко встал и заметался по комнате, перевернул все ящики, выкидывая свою одежду на пол. «У тебя есть генератор?» – спросил Витя. «Ты же знаешь, что есть. А тебе зачем?» Он подошел к окну и, не открывая штор, приложил ладонь к стеклу. «Мне кажется, я знаю, что надо делать. А я ведь почти забыл. Понимаешь? Хотел забыть, но...» «Опять ты загадками говоришь, ведь?» – буркнул я, поднимаясь с табурета. Витя уже натягивал телогрейку поверх свитера, застегиваясь на ходу. «Да погоди ты! Просто пошли, сам все увидишь!» Мы не стали долго собираться. Каждый взял по тяжелому железнодорожному фонарю. Старому, еще советскому, но с аккумуляторами, которые, как ни странно, держали заряд лучше, чем современные. Свет у них был резкий, узкий, как клинок. Выходя за порог, Витя оглянулся, будто прощался с чем-то или с кем-то. Я уловил этот взгляд, но не стал спрашивать. Дверь скрипнула. На крыльце, прямо под навесом, стоял Серега, в ватнике, с охотничьим ружьем в руках, перехваченным старым ремнем через плечо. Лицо хмурое, глаза красные, будто не спал. Или пил. Судя по резкому перегару, и то, и другое. На голове шапка-ушанка, засаленная, с гербом СССР. Над левым глазом свежий шрам, тонкая корочка, как будто недавно кто-то приложился кулаком или прикладом. «Стоять!» – сказал он негромко. Я остановился первым. Витя по инерции чуть не врезался в него. «Ты что, Серега?» Витя сделал шаг вперед. «Не узнал?» «Узнал», – кивнул тот. «Потому и стою. Куда это вы вдвоем? Ночью-то?» «Не ночью», – устало сказал я. «Время 1 дня». «А ты докажи, что день», – буркнул Серега. «Ты в небо глянь. Она тебе... Что?» Он мотнул ружьем в сторону улицы. «Мы...» – начал Витя, но Серега перебил. «Сколько вас там в доме?» «2? Мы же перед тобой стоим». «Ясно. А третий кто тогда ходил час назад?» Повисла тишина. Даже ветер будто затих, прислушиваясь. Я медленно повернул голову к Вите. Тот смотрел на Серегу, не моргая. Лицо, как у человека, который знает больше, чем говорит, но боится сказать все. «Никого там не было», – выдавил я. «Ты бы шел, распался». Серега пожал плечами. «Не знаю. Может, и не было. Может, собака.
а может и нарушителей. Я теперь все записываю, все, даже тишину. Потому что она, бывает, такое говорит». Он вынул из-за пазухи маленький блокнот и показал. Жирный, нажимистый почерк, как у школьника на контрольной. Дата, время, фраза, тень под окнами, 3 шага, нет следов. «Это Белочка пришла, тебя искала», – сказал я с нескрываемым сарказмом. «Может, надо ее записать». Он попытался что-то начеркать, но карандаш все время мазал мимо. «А вы куда собрались?» «Проверить одно место», – ответил Витя. «В лесополосе». Серега сжал губы, кивнул, будто сам себе. «Хорошо, но я с вами. Не хочу потом записывать. Ушли вдвоем, не вернулись. Вы, мужики, не обижайтесь, но мне тут как-никак порядок держать». «Да на здоровье», – вздохнул я. «Только ружье опусти, ладно? А то сам подстрелишься». «Я не могу», – отрезал Серега, перезаряжая ружье с сухим щелчком. «Я же сторож, а сторож без ружья, как баба без... Ну это...» Пришлось идти втроем, ко мне домой. Во дворе все было так же, недвижимая темнота, только фонари наши цепляли светом отдельные пятна реальности, как будто вырезали ее из окружающего сна. Старый дизельный генератор стоял в сарае, накрытый брезентом и частично засыпанный угольной пылью. Раньше пару раз использовал на рыбалке, но слишком он был громоздким. С тех пор он тут и стоял, ждал своего часа. «Живой?» – спросил Витя, когда я сорвал брезент и стал проверять крепление. «Если солярка не сгнила, то завестись должен. А если нет, будем греть его пионерскими кострами». Прицеп сзади, к мотоциклу, цеплялся без проблем. Я и не думал, что когда-то этот хлам еще пригодится. Генератор завалили тряпками, прижали досками, чтоб по дороге не подскакивал. Серега, не говоря ни слова, залез в коляску, как будто всю жизнь этого ждал. При этом ухитрился держать ружье так, что оно не мешало, но все равно будто смотрело на всех нас, на всякий случай. «Никак не могу привыкнуть, что ты теперь – это народная милиция», – пробормотал Витя. «Я не милиция», – отозвался Серега, хлопнув себя по груди. «Я ополчение. Я последний хрен на обороне здравого смысла», – сказал он и хлебнул из плоской алюминиевой фляги, которую извлек с такой скоростью, что я даже не понял откуда. По запаху, как солярка с добавкой каких-то душистых трав. «Бросал бы эту дрянь», – не выдержал я. «Дезинфекция», – буркнул Серега. «От мыслей. А то начнешь думать, и все. Воронки в небе и деревья разговаривают». «А так не разговаривают?» «Разговаривают, только тише». Я завел мотоцикл. «Ну, показывай дорогу». Газ дал осторожно. Колеса зарычали, фонари дрожали на ухабах. Дизель позади пыхтел, как старый курильщик, которому опять приказали бегать кросс. Мы выехали с улицы на проселок, затем свернули на старую лесополосу. Я молчал, сжимая руль, надеясь опять не угодить в петлю. Витя сидел сзади, придерживая генератор, и время от времени оглядываясь назад, будто что-то могло догнать нас. Серега в коляске тихо насвистывал что-то знакомое. То ли старую солдатскую песню, то ли гимн Кубы. Путь занял минут 40, может, чуть меньше, но во тьме время вязнет, так что хрен разберешь. Фонари освещали только ближайшие метры, и за пределами их лучей будто не было вообще ничего. Ни леса, ни неба, ни самой земли. И как только Витька умудрялся показывать путь, ума не приложу. Иногда в кустах что-то трещало. Пару раз мелькали глаза низко, в траве. Зверье может, а может и не совсем зверье. Но мы не останавливались. Вскоре показалась знакомая громада, старая радиовышка, что еще с советских времен торчала на краю поселка, за бывшим складом. Никому она была не нужна до сегодня. «Приехали», – сказал Витька вполголоса. Я заглушил двигатель. Последний пых мотора разнесся в ночи. И стало тихо, слишком тихо, даже насекомых не слышно.
Витька уже вылез, подошел к Сереге. Тот сидел в коляске, голова на груди, глаза закрыты. Дышал ровно, но лицо было напряженным. «Спит», – прошептал Виктор. «Оставь его, а то еще пальнет ненароком». Взяли с собой один из фонарей и пошли к вышке. Ее металлические пролеты тонули в темноте, уходили вверх, в никуда. Воздух тут был другой, тяжелый, что ли, будто с привкусом ржавчины и болотной тины, хотя болот тут не было. «Сюда?» – спросил я, кивнув на бетонную коробку у основания вышки. «Сюда, сюда», – подтвердил Витя. «Я когда-то тут сторожем подрабатывал. Пока еще связь шла, антенны обслуживали. Надеюсь, что проводка еще целая». Подошли ближе. Дверь будки была покосившейся, железной, с облупившейся красной краской и древним замком, который кто-то аккуратно открыл еще лет 10 назад и больше не закрывал. Внутри пахло сыростью, металлом и чем-то еще. Пространство было тесным, но под правой стенкой, чуть присмотревшись, можно было увидеть металлический люк в полу. Сначала я подумал, что это просто сливная яма. Но какая, к черту, сливная яма у радиомачты? Витя присел на корточки, постучал по крыше. «Может, ты наконец скажешь, что мы тут забыли?» – хмуро спросил я. Витя не сразу ответил. Провел ладонью по холодному металлу, будто вспоминая или прощаясь. «Мы идем туда, где когда-то все началось». Я вздохнул, почесал затылок. «Опять ты загадками, ведь?» «Не загадками, Коль. Я тебе по-человечески объясняю. Просто оно не объясняется словами. Это как показать слепому цвет. Ну, не видел ты этого раньше, и хорошо. А я, может, и зря видел». Он поднатужился, вставил монтировку под петлю и с усилием дернул. Металл хрипло скрежетнул. Крышка люка повела себя сначала неохотно, но потом вдруг поддалась с неожиданной легкостью, как будто ее не держало ничего, кроме воли. Изнутри пахло холодом, таким, какой не найти в морозилке, сырым, земляным, тяжелым, как подвал без времени. Свет фонаря заглянул в темноту. Ступени вниз, металлические, узкие, покрытые налетом вековой сырости. Слишком ровные, чтобы быть совсем старыми, и слишком знакомые. «Ну что?» – сказал Витя, выпрямляясь. «Идем?» Я заглянул в проем и передернул плечами. «Туда?» «Конечно». Он улыбнулся, как человек, который сделал ставку на плохую карту, но другого выхода у него все равно не было. «А Сереге что скажем, когда вернемся?» – буркнул я, направляя фонарь вниз. «Скажем, что было темно, страшно и пусто. Не забивай голову. Пошли». Витя посмотрел на меня, как смотрят на двоечников, которые снова забыли дневник дома. Мы, пыхтя и матерясь, на салазках из досок затащили генератор внутрь будки, прямо к щиту старого трансформатора. «Держи крокодила», – сказал Витя, протягивая кабель с облупленной изоляцией. «Смотри, только не на массу, а то долбанет так, что в тучу переселишься». «Давай уже», – буркнул я. «Щелк!» – крокодил схватил клемму. «Щелк!» – второй, на корпус трансформатора. «Готово!» – сказал я. Витя дернул за шнур стартера. Генератор сперва прокашлялся, как старик. Затем затарахтел тяжелым злым рыком. Пошел глухой гул по стенам. И вскоре в глубине подземелья один за другим с задержкой зажглись желтые дежурные лампы. Тусклые, будто воспаленные глаза, они оживали по коридору, уводя вглубь бетонной кишки. Я прислушался. В тишине за звуком дизеля угадывался другой, едва различимый шум, как будто электричество шепталось с кабелями или что-то просыпалось. «Ну», – выдохнул Витька, – «вот мы и дома». Он уже шел вперед, не оглядываясь. Фонарь в руке, шаг уверенный, как будто он знал, куда ведут эти лампы. «Подожди ты!» – окликнул его я, но не громко. «А если тут кто-то есть?» «Нет тут больше никого», – отозвался Витя. Он остановился у массивной двери с табличкой, на которой некогда были буквы, но теперь осталась только ржавчина.
Витя провел пальцем по металлу, будто читал по шрамам. «Помнишь, Коль, мы же не знали тогда, что оно еще работает. Когда отключили внешнее питание, оно все равно слушало. Питалось от чего-то другого. О чем ты? Вот это и надо выяснить. Потому что та частота, она ведь не из радиоэфира, она отсюда». Коля сглотнул, сжал фонарь крепче. На лбу выступил пот. «Так ты что?» – выпалил я, оборачиваясь к Вите. «Все это время знал и просто голову мне морочил?» Витя замер. Потом отвел взгляд. «Да не знал я. Просто... Нет, знал. Но... Что «но»?» Я шагнул к нему. Фонарь качнулся в воздухе, выхватив из темноты кусок облупленной стены и полуразвалившийся шкаф с надписью «Связь». «Не поверил», – наконец выдохнул Витя. «Так...» Я стиснул челюсти. «Кончай уже в бирюльке играть!» «Да успокойся ты!» Витя вскинул руки, как будто ожидал удара. «Ладно, сейчас». Он глубоко вдохнул, обернулся к темному коридору и заговорил, уже не глядя на Колю. «Знаешь, та история про ямальскую мглу, она меня не отпускала. Не просто байка, Коль. Что-то в ней было такое, как заноза под ногтем. Слишком много совпадений, слишком много тишины там, где должна быть документация. Я начал копаться. Сначала для себя. Записывал все, собирал обрывки. Потом пошло дальше. Построил пару гипотез, написал статьи, правда под псевдонимом. Не в научные журналы, конечно, туда такое не пускают, но кое-где меня заметили. Он провел ладонью по стене, как будто проверяя, не шевельнется ли бетон. И однажды пришли. Военные, без формы, без знаков, просто предложили работу. Сказали, что есть место, где можно все это проверить, где можно узнать правду. Это место. Здесь, под нами. Тогда тут еще не было ни завода, ни дороги. Только старый ангар и колючка по периметру. Секретный объект. Гарпун. Я слушал, не перебивая. В его взгляде было что-то между недоверием и страхом. «Мы пытались управлять ионосферой», – продолжал Витя. «Хотели разогревать ее, вызывать определенные волны, отражения, управлять погодой. Красиво на бумаге, а на деле...» Он замолчал. Фонарь в его руке медленно дрожал. «На деле, Коль, мы открыли небо. Не фигурально, не метафорически, буквально. На нас смотрели. Не сверху, не сбоку, не извне, как будто изнутри. Поначалу это был просто фоновый шум. Потом пришел сигнал. Частота. Та же самая, что ты поймал. Ровно та же. Ритмичная пульсация, будто сердце. Или, знаешь, как скрежет зубов под землей». Он замолчал. Только генератор урчал за стеной, а лампы все еще слабо трещали. «Мы думали, что это отраженный сигнал. Может, с солнца, может, с верхних слоев атмосферы. Но это не отражение», – он отвечал. «Причем только в определенные моменты, когда определенная фаза Луны, когда солнце под определенным углом. И главное, когда мы были здесь». Я шумно выдохнул и, наконец, подал голос. «То есть, ты хочешь сказать, что вы с военными открыли это?» Витя молча кивнул. «И что было дальше?» «Исчез один человек, потом второй, потом проект свернули. Все закопали, засыпали бетоном, сделали вид, что тут был просто склад. Меня отозвали, подписал бумаги. Думали, все забыто. А потом ты, с тем же сигналом, в то же время, в том же месте». Витя все еще смотрел в темноту коридора. Его голос звучал теперь глуше, но тверже. «У военных узколобая логика, Коль. Если что-то нельзя объяснить или контролировать, значит это угроза. А если угроза, значит надо засыпать бетоном, засекретить, забыть. Как будто реальность работает по их уставу. Идиоты. Для них все враги, если не в казарме». Он отвернулся от стены и посмотрел прямо на меня. «Знаю, ты просил без мистики, но местные шаманы, которые жили тут задолго до нас, знали об этом месте.
Они использовали бубны не просто как инструмент, а как ключ. Ритм, коль, пульсация, шум – все это не абстракция, это способ связи. Они знали, что определенный ритм способен открыть что-то, наладить контакт. Они говорили, что слышат духов. Он постучал по груди 2 пальцами. А я скажу тебе вот что. Нет никакого потустороннего мира. Есть один, целостный. Просто мы, как муравьи, которые видят только то, что перед носом. Мир един. Просто есть уровни, которых мы не касаемся. Пока. И шаманы эти, они не с духами говорили. Они обращались к тому, что лежит глубже, ниже, к фундаменту этого мира, к слоям, которые под языком, под кожей, под временем. Я молчал и смотрел на него, сжав кулаки. Все хотелось что-то сказать, но слова застревали в горле. Витя, не дожидаясь, шагнул ближе к двери. «Ты сам слышал это. Ты почувствовал. Неважно, веришь ты мне или нет. Важно, что ты уже на крючке. А значит, или мы идем туда сейчас, пока еще можем, или ждем, пока оно само придет за нами». Я с опаской посмотрел на Витю. Фонарь в его руке слегка дрожал. «Витя, ты бредишь». Тот стоял у спуска, освещая ступени, но не двигаясь. Плечи его были напряжены. Голос сорвался на хрип. «Возможно, мне и самому кажется, что это все бред. Знаешь, иногда просыпаюсь ночью и думаю, что этого места вообще никогда не было. Я думал, что забыл, хотел забыть. А теперь мы в ловушке, Коль. Мы все в ловушке. Не в пространстве, а в восприятии. Как будто кто-то щелкнул тумблером, и теперь мы видим только то, что он хочет показать». Он замолчал на секунду, потом добавил тише. «Эта тьма, она не просто снаружи, она внутри. Мы слепые котята, которые еще не видели настоящего мира. И это он нам хочет показать». Он отвернулся, будто стыдясь своих слов, и выдавил. «Коля, мне страшно. Ты веришь?» В коридоре внизу что-то тихо щелкнуло, как будто по выключателю провели ногтем. «Верю», – сглотнул я. «Мне тоже. Но раз уж ты меня сюда притащил, веди, помоги открыть», – попросил Витя. Мы уцепились за дверной запор. Вместе, пыхтя, все же провернули заевший механизм. Он с неохотой скрипнул, дрогнул, и дверь медленно поддалась, выпуская волну холодного воздуха и глухой тишины. За ней коридор с зеленым, чуть мигающим светом под потолком. Пол был покрыт резиновым покрытием, кое-где потрескавшимся и отслоившимся. Таблички на стенах. Сектор 3Б. Пультовая. Объект 12. Стрелка указывала налево. «Сюда», – сказал Витя. Он говорил уже спокойнее, будто с каждой пройденной секцией собирал себя обратно. Мы миновали пару пустых помещений и, наконец, дверь с надписью «Оперативный пульт». Внутри царил полумрак. Несколько панелей все еще подавали признаки жизни. Тихое, мерцающее свечение тусклых ламп и гудение застарелой аппаратуры. На столах старые папки, замотанные в полиэтилен, кассетные бобины, пыльные приборы. В центре главный пульт с микрофоном, старым осциллографом и аналоговыми ручками. Витя подошел к панели и коснулся ее с легкой нерешительностью, как будто приветствовал старого врага. «Вот оно», – сказал он почти шепотом. «Отсюда все начиналось». Я подошел ближе, поводя фонарем по поверхности. Пыль заколебалась в воздухе. «Что дальше?» – спросил я, глядя на Витю. Тот не сразу ответил. Он стоял, прислушиваясь к низкой ритмичной пульсации, что доносилось из наушников. Она была не просто звуком, она будто стучала в грудную клетку, резонировала внутри черепа. Неуловимо живое биение, не машинное. «Дальше...» Витя медленно поднял взгляд на Колю. «Мы попытаемся поговорить с этим». «Ты с ума сошел?» – выдохнул я. «Что говорить? Алло, Туча, прием!» Витя не обиделся, но призадумался.
Попробуем сказать, что мы это услышали. Наверняка оно хочет установить с нами контакт». Он медленно надел наушники и включил микрофон. «Говорит объект Север-3. Повторяю, объект Север-3. Связь установлена. Мы вас слышим. Прием». Пауза. Ответа не последовало. Но в динамике появилась знакомая пульсация, словно кто-то по ту сторону эфира действительно отзывался. Он повторил запрос. «Объект Север-3. Повторяю, объект Север-3. Связь установлена. Мы вас слышим. Прием». Ответа не последовало. Пульсация в наушниках пошла сбоями. Вместо ровного ритма едва уловимое дрожание частоты, будто кто-то, услышав их, перестал стучать. Или прислушался. «Что-то не так», – прошептал Витя, убирая наушники. «Может, проводка шалит?» Я метнулся к пульту, проверяя стрелки амперметров. Все в норме. «Нет», – Витя покачал головой. «Это не техника. Это… как будто они нас узнали, но не поняли». «Они?» – Коля повысил голос. «Стоп! Кто они, Витя? Я не знаю!» – вспылил он. «Но ты сам слышал! Это пульсация, она как дыхание! Это живое, Коля! И оно откликнулось! Просто мы говорим на разных языках!» В этот момент по бетонному потолку прошел глухой скрежет, будто кто-то шел по нему медленно и не совсем уверенно. Фонари метнулись вверх, пыль дрожала в лучах, но ничего видимого не было. Только гул и ощущение, что сверху давит не масса грунта, а чье-то внимание. «Кто-то еще здесь?» – засуетился я. «Не отвлекайся», – тихо сказал Витя. «Нужно понять, как правильно им ответить. Может, попробовать генератор частот?» В этот момент сзади раздался сухой металлический щелчок. «Серега, стой!» – обернулся я. Поздно. Грохот выстрела загремел в узком пространстве, как взрыв. Вспышка вырвала тени из углов. И почти сразу тряск, искры, дым. Пульт связи лопнул, как старая банка, рассыпаясь осколками. Один из них полоснул Витьку по ладони. Он зажал руку. Кровь хлынула между пальцами. «Ах вы!» – раздалось сипло. «Гаденькие интеллигентишки!» Серега стоял, пошатываясь, в проеме коридора. Ружье дымилось, в его глазах метался пьяный ужас. «Чего удумали, паскуды? Руки!» – крикнул он. «Эксперименты над нами проводите, как над крысами! Так и знал, что это все ваших рук дело! Предатели! Змеюки подколодные!» «Сережа, послушай!» Я сделал шаг вперед. «Мы ничего такого! Это не эксперимент, это…» «Заткнись!» – заорал тот. «Призвали свою дрянь! Я все видел! Фонари, провода! Теперь вот ток по мне пустите, да? Или мозги промоете?» Он сделал шаг внутрь. Щелчок затвора. Дуло навелось на Витю. «Я вас остановлю. Даже если поздно, я должен», – рычал Серега, держа ружье прямо на Витю. В глазах безумие, обида, фанатичная решимость. Витя, зажимая окровавленную ладонь, проговорил. Голос дрожал от боли и отчаяния. «Сережа, послушай, это не мы!» «А кто?» – заорал тот. Губы обнажили зубы, будто он уже не человек, а зверь. «Пушкин, что ли? Союз развалили! Теперь и вовсе со свету сжечь решили! Я ж знаю! Эксперименты! Полигон! НЛО! Антенны эти ваши! Всю жизнь нас за мясо держали!» «Но я не позволю меня вам не взять!» Он направил ружье чуть в мою сторону. Видно было, как палец напрягся на спусковом крючке. Я тотчас метнулся в сторону. Рядом с пультом валялся тяжелый лом. Рука сама потянулась. Мышцы свело от напряжения. Я не думал, я действовал. С тихим выдохом я врезал Сереге по плечу. Удар был слабым, чтобы свалить такого кабана.
тем более пьяного и разъяренного. Но этого хватило. Хватило, чтобы сбить прицел. Хватило, чтобы дать шанс. Глухой хруст. Серега взревел, отшатнулся. Ружье дернулось вверх и выстрелило в бетонный потолок. Грохот. Обломки осыпались вниз. Серега закачался, ошалело мотая головой. «Ух ты, мразь!» – прохрипел он, хватаясь за стену. «Я ж хотел как лучше!» Фонари снова дрогнули. Где-то в глубине коридора что-то глухо зарычало. Не животное, не человек, не техника. Витя поднялся на ноги, побелевший, с трясущейся рукой, и прошептал: «Поздно». Земля под ногами затряслась, как будто что-то пробуждалось глубоко под бетонными плитами. Сначала дрожь была слабой, как если бы по земле прокатилась тяжелая техника. Но затем резкий, хлесткий удар по воздуху, как от сверхзвуковой волны. И все начало рушиться. Фонари погасли, потолок сипло застонал. Из щелей посыпались щебенка и пыль. Воздух стал густым, как будто его кто-то выжал. Бах! С грохотом рухнул металлический шкаф. Меня отбросило назад, прямо на жесткий пол. Ударил локоть, зашипел сквозь зубы. Рядом со мной завывал Витя, прижавший спиной к полу, зажав раненую руку. Глаза распахнуты от ужаса и боли. Серега, как мешок, отлетел к стене и остался лежать без движения. Ружье валялось в метрах 3. Я дрожащими руками, уцепившись за выступ стены, попытался подняться. Под ногами трещины, пыль, осколки приборов. Металл скрежетал. Что-то огромное словно двигалось внизу, как будто сама земля стонала от боли. «Что происходит?» – закричал я, перекрывая нарастающий вой. Витя попытался что-то сказать, но слова захлебнулись в грохоте. Потом, словно бы отвечая на его вопрос, в глубине подземелья вспыхнул багровый свет. Он пробежал по стенам, по полу, по пульту. Искореженные провода внезапно начали светиться, как живые. Пыль стелилась дымкой, как после взрыва. Ветер из ниоткуда пронизывал подземелье. Гул становился все ниже, плотнее, будто сама тьма дышала. Я, кряхтя и стиснув зубы, подхватил Витьку под здоровую руку и рывком поднял его на ноги. «Пошли! Живей, живей, мать твою!» Оглянулся. Серега валялся на полу, но вместо того, чтобы подняться, вытянул руку к ружью и пополз, отплевываясь кровью, как бешеный пес. «Уходи, дурак! Брось его!» – заорал я. Голос срывался на крик, но тот будто и не слышал. Все, что было в глазах Сереги, лишь ярость и фанатичное упрямство. «Я найду, я вас всех!» – бормотал он, цепляясь пальцами за ружье. Я выругался так, что казалось, даже бетон отозвался. Развернулся, не дожидаясь, пока потолок похоронит нас всех, и потащил Витю к лестнице. Тот хромал, с трудом дышал, но ноги слушались. Над головой раздался жуткий треск. По потолку, как молнии, побежали трещины. Сначала тонкие, как паутина, потом широкие, чернеющие, сыплющие бетонной крошкой. Пахнуло землей и озоном, будто сам воздух прогорел. «Держись за перила!» – выдохнул я, толкая Витю вперед. Сам вжимаясь в стену, чувствуя, как волна дрожи пробегает сквозь металл ступеней. Мы рванули вверх, через бетонный колодец лестничного пролета, на свет тусклой дежурной лампы над выходом. Внизу что-то ухнуло. Сначала будто сундук, упавший со стола. Потом словно взрыв авиационной бомбы. И тишина, глубокая, тревожная. Мы выскочили наружу, грудью хватая сырой воздух. Земля под ногами все еще подрагивала. Оба рухнули на мокрую траву. Витя тяжело дышал, сжимая раненую руку. Я лежал, раскинув руки, будто распятый, и молчал.
лишь в голове обжигало простое. Стар я уже для таких дел. Тело ломило, суставы гудели, как ржавые шарниры, а в ушах все еще звенело. И тут все началось. Сначала легкий треск, будто ветер трясет ветви, потом вспышки. С земли, из трещин, из-под корней, из самой темноты вырвались десятки шаров, яркие, словно прожекторы, красные, желтые, синие, прозрачные, как стекло. Сферы зависли над землей, каждая на своей высоте, словно примирялись. Не издавая ни звука, они пульсировали, в ритме, почти дышали. И с каждым мигом, с каждым мерцанием, будто переговаривались между собой, передавали что-то неслышимое. Мы просто лежали и смотрели, боясь шевелиться, боясь спугнуть это наваждение. Затем шары начали движение. Медленно, по спирали, закручиваясь вверх. Все быстрее и быстрее, все стройнее и выше. Они сливались в единый поток света, в один гигантский переливчатый сгусток, и устремились вверх, пробивая небесную темень. И не исчезали. Они расходились по небу, по местам. Как если бы кто-то долго-долго собирал рассыпанные звезды и, наконец, расставил их туда, где им и положено было быть. Ночное небо стало приходить в свой обыденный вид. Я не заметил, как слезы выкатились из глаз от чего-то древнего, теплого. Будто я только сейчас вспомнил, кто я на самом деле. Что все мы неразрывно связаны на каком-то глубоком, фундаментальном вселенском уровне. Что на самом деле нет ни меня, ни Витьки, ни Сереги, как отдельной личности. Есть только оно, единое, неделимое, вечное. Затем все прекратилось. Не было ни вспышки, ни хлопка. Просто тишина, глубокая, плотная, первозданная. И в этой тишине, будто на мгновение, застыло все. Даже ветер затаился, даже сами мысли. Время, казалось, перестало идти, как если бы весь мир затаил дыхание и слушал, ждал, понимал. А потом мир вернулся, дыхание стало слышимым. Сердце билось, будто возвращаясь с того света. Где-то в стороне, в лесу, с упрямым спокойствием заухала сова. Не тревожно, как бывает перед бедой, а просто, как и положено сове, в такую ночь, в таком мире. Я сел, тело болело, но уже не кричало. Витя тоже поднялся, все еще зажимая ладонь, но с каким-то новым, странным выражением на лице, будто его тоже только что собрали заново, как того старого робота, которому переписали душу. И все снова стало как прежде. И совсем не так, как прежде. Из рваных облаков вынырнула луна. Большая, полная, с желтым глазом, как старый прожектор над пустой сценой. Ее свет ложился на траву, на покосившуюся будку, на стоящий в стороне мотоцикл с прицепом. И все вокруг казалось таким нереальным, будто это был не конец чего-то, а антракт между двумя частями пьесы. Витя тяжело вздохнул, потянулся за нагрудным карманом и достал помятую пачку примы. Вытянул сигарету зубами. Зажигалка трижды щелкнула холостым, и, наконец, пламя вспыхнуло, отразилось в его глазах. «Значит, сработало», – тяжело выдохнул Николай, все еще не отводя взгляда от неба. «Сработало», – выдохнул он, глядя вверх. Дым от Витиной сигареты лениво тянулся в сторону леса, туда, где среди темных силуэтов деревьев еще дрожали остатки света или тени. Сложно было точно сказать. Где-то вдалеке заухала сова, так протяжно, глухо, как финальный аккорд. «Не знаю, что именно», – добавил он, – «но что-то сработало». Я кивнул, будто сам себе. «Как думаешь, что это было вообще? Эти шары, эта волна?» «Не знаю.
– честно ответил Витя. «Но оно точно нам не враг. Это будто кто-то нас услышал. Или, может, вспомнил. Зря Сережа не послушал. Мы на мгновение замолчали. Луна висела над нами неподвижно, холодная и тихая. «Вот черт! А как же Серега?» – спросил я. Витя не ответил сразу. Потом стряхнул пепел, посмотрел в темноту у подножья холма. «Если выбрался, найдет нас сам. Если нет, пусть земля ему будет не слишком шумной. Так или иначе, он сам выбрал себе судьбу». Я поморщился. «Эш ты, на поэзию потянуло? После такого, Коль, каждый поэтом станет. Хотя бы на одну ночь». Мы оба уселись на траву. Тело ныло, в голове гудело. Но внутри стало странно спокойно. Прошло время. Все вернулось в норму. Ну, почти. Солнце снова заняло свое законное место в небе. Радио заиграло голосами дикторов. На проводах запрыгали воробьи. Телефоны зазвонили, как ни в чем не бывало. А люди вернулись к привычному. Кто к огороду, кто к бутылке, кто к телевизору. Серега так и остался там, под бетонным завалом. Никто его не выкапывал. И никто, по правде сказать, особо и не искал. Через пару недель в поселке появились незнакомцы в штатском. Без формы, но с такими лицами, что сразу понятно, не почтальоны. Расспрашивали тихо, по одному. Переписывали фамилии, задавали странные вопросы. Про тучу, про огни. У Витьки изъяли все записи за тот период. Даже старые метеосводки на потертой бумаге, и те увезли. На прощание сказали: «Спасибо за сотрудничество. Вы ничего не видели. Вы просто немного переволновались». Больше их никто не видел. С тех пор Витя стал молчаливее, больше не спорит, не философствует. Чаще сидит у себя, курит и смотрит в небо. Иногда говорит: «Главное, не пытайся все понять. Просто живи». Жизнь продолжилась, медленно, как после затяжного сна. Люди будто чувствовали, что что-то изменилось, но никто не мог сказать, что именно. Только глядят в небо чуть дольше, слушают чуть тише. И тень в глазах, такая, которую даже время не сотрет. А я все так же каждое утро включаю приемник. Сигнал идет. Не тот, как раньше. Другой, мягкий, почти родной. Без слов, без смысла. Просто присутствие. Как если бы говорил: «Ты не один». И этого, пожалуй, достаточно.